Всем привет, дорогие друзья, с вами Тох, это начало моего нового ЗВП. Первый годик, ребята, у нас на карте Полигон, играем мы в Вас по Жигу. Сегодня X2 фонда, это, по-моему, уже второй ЗВП на X2 фондах, точнее, вторая часть. Ребят, здесь с резистом, а я как нубас зашел в МП, я просто не знаю, меня позвали так в самую последнюю очередь, и, в принципе, ладно, будем как-то так брать. Так, где О, ребят, ну, точка, блин, паршива, если честно, для меня. В принципе, для меня здесь каждая тут точка плохая, потому что, ребят, я без резиста, мне здесь просто салют. Везде тонирован. Он что, подсадку хотел? Ну ладно, ребят, давайте, может, успеем еще. Такс. И мистер Зо взял его. Ребят, поздравляем мистер Зо и переходим к следующему году. Второй годик у нас на станции. Ребят, опять же, Вас Пожига только-только создал битву. Фондик, ребят, как вы видите, 1000. И упал годик. Такс. Ребят, смотрите, сейчас красные едут сливаться. И я боюсь, чтобы меня просто не слили. Так, вроде как все отлично. Ребят, только-только я купил себе мамонта. И, в принципе, ребят, отлично. Мне до фулки не хватает шафта. Просто шафта купить, и все, ребят, у меня фулка. Так, блин, опять еду сливаться. Я уже думал, такого не будет. А где точка, ребят? Вот, ага, уже летит, кстати. Ну, окей. Здесь прыгать надо, но нас сейчас по-любому салют всех. Да. У меня уже пол хп. И, ну, может, успею? Ну, нет. Андреюшу, я тебя поздравляю, мы переходим к следующему голду. Это же карта, ребята, точку я прям сразу запалил, в принципе, шансы, ребят, есть. Я не знаю, я, скорее всего, поеду здесь самым-самым последним, ребят, потому что голдик в центре, без резиста, тут просто нереальный слив будет. Так, привет мне, Кака, привет тебе. Так, точки. Не, ну, фондик, в принципе, приличный, играем мы, не знаю, минут 7-8, где-то так. Где? В центре. Такс. Кстати, гол подсадку, почему бы и нет. Реально отлично. Ну, блин, здесь же по-любому сейчас сольет крыса какая-то либо сзади, либо еще... Нет, не едь. Ну, не едь. Блин, здесь надо последним Опять Андреюшу, ребят. Ладно, поздравляем его и ждем следующий голдик. Это же битва, ребята, здесь у нас третий голдик. Кстати, меня сейчас приглашают на СГ, но, блин, я здесь играю каточку, записывая ЗВПхи, поэтому... Позывной паркурист, Тоха, лайв. Чё? Тоже там Тоха. Да, я вижу. Что в центре голдик. Блин, в тот раз, конечно, мне не получилось его взять из-за подсадки, но сейчас, может, ребят, получится. Не знаю. Так. Что там, подсадки мутят? Нет. Просто там в чате до голда писали, типа, гол на голде подсадку, потому что, ребят, опять этот Андрюша, если возьмет, то все, ребята, у меня просто будет бомбить на него. А гол, кстати, спрыгнем отсюда, ребята. Лаги мой. Ну. Мадара, я тебя поздравляю, красавчик. Поздравляю и переходим к следующему году. Так, ребят, ну, если честно, голдопадик. Реально, это, по-моему, уже 4-й голд здесь. Так, отлично. Ай, блин, почему все голды в центре? Почему не на нашей базе, не на их базе? Ой, мне даже никто не поджег. Зачем я тогда нажал? Ну ладно, так, фух. Блин, ну, ребят, вот... Хоть практически и все наши за синих играют, мы все равно не можем так сделать нормальный отрыв. Так, паркурист подсадка. Ну, и сила хочет подсадить. Ребят, ну, блин, даже не знаю. Опять же, вот видите, на точке А крыса какая-то стоит. Ну, конечно, не факт, что... Опять он залез, ребят. Че у него? У него, походу, реально читы. Еще один! Опять Мадара. Я в шоке с них, ребят. Двойная. Отлично, ребят, отлично. Так, у нас на базе нет. Так, ну зачем? Не надо. Все, отлично, меня никто не поджег. Ребят, двойная сирена в ЗВП. На этих X2 фондах вроде бы двойной сирены не было. Опять же прыгать, ребят. Только уже с их стороны. Блин, не знаю, может мне вниз упасть. Хз даже. Так, 2 Мадара взяла и Андреюш. Поэтому, ребят, сейчас просто не надо им давать брать годик. Надо, чтобы кто-то другой взял. Либо у них читы, либо хз даже. Так же самое я в демке отжимаю. Да, ребят, я вижу, что он летит. Ну, лайфскилл, хорош, братан. Я тебя поздравляю, а мы переходим к следующему голду. Ребят, опять же, еще один голдик здесь. И посмотрите, у нас даже одна четвертая битва только прошла, и все, ребят. Чую, здесь голдиков будет довольно-таки много. Так, ребят, я, в принципе, не знаю, сколько частей ЗВП на X2. Получится еще один! Ребят, двойная сирена, вторая в этом ЗВП подряд, прикиньте. Вот я просто, ребят, в шоке.
Так, спасибо, что поджег. Реально, это ж, по идее, сейчас еще один упасть должен. А где он? А, летит там. Отлично, ребят, отлично. Я его профукал 100%. Может быть, на второй успею? Даже не знаю. Я вижу, там сейчас месиво какое-то будет жесткое. А где он, ребят? Динфар 43, поздравляю. А, ребят, у нас на базе, я вижу. Сила, подсадку, давай. Ну зачем вы... Капец, блин, ну... Все, ребят, я его 100 пудов не беру. Ну, понятно, все, ребят, 100 пудов не беру. Там еще красные всех подожгли. Неужели опять Андрюшу? Кто? Позывной, красавчик. Я тебя поздравляю, мы переходим к следующему году. Карта Гравити, ребята, в ВЖХЖ. Извиняюсь, ребят, за вот эту вас пожигу, ребят, ну просто на вас пожиги нереальный голдопад. Он даже двойные сирены у нас были на станции. Так. Ищем точку, ребят, здесь, в принципе, можно прыгать. Нет, здесь нет точки, ну ладно. Так, ой, нет. Ну, ребят, здесь, опа. Знаете, давайте, ребят, попытаемся спрыгнуть. Не знаю, получится, не получится. Так, походу рано спрыгнул. Нет, не рано, не на... Ну. Меня слили. Ребят, он уже есть там. Ну, кто? Паркурист, хорош. Поздравляем паркуриста и переходим к следующему голду. Скилловой призрак, привет тебе. Так, ребят, еще один голдик. Блин, опа! Отлично, ребят, чего? Ребят, я в полуминусе лежу на точке, блин. Ой, капец, блин. Печально, что они здесь появляются. Не, я, конечно, понимаю, что эпик, но лучше, ребят, прыгать сверху. Так, блин. Мне главное сейчас успеть. Где мне респит? Кстати, шансы есть, ребят. Если я сейчас в полуминус не упаду, то вполне возможно, что я его возьму. И хорош, нормально упал. Так, ребят, это слив, это... Даник, Хэр. Я тебя поздравляю, а мы переходим к следующему голду. Так, ребятки, карта тишина. Так, Тох, ты первое место добавляешь, да. И, ребят, кстати, я увидел, там неадекват зашел на диктаторе в Зевсе. Ну, я, в принципе, не понимаю, зачем портить битву. Практически все битвы на ВЖ у меня были адекватными, вот, в принципе, портит из-за того, что я слил ссылку в чат. Ребят, здесь прыгать, в принципе, спрыгнул, по-любому возьмешь гол, давайте, может, подсадку, не получится. И там, я вижу, кто-то сливается, да, сзади меня. Блин, не залезу никак на него. Уже летит, блин. Отлично, здесь красных, ребят, нет, у меня просто отличные шансы, я спрыгну на него. Ну. Прыгаем. Хорош, ребят, хорош, отлично. Диктатор просто... Ладно, не буду говорить, все, переходим к следующему году. Так, еще один годик на тишине. Так, по-моему, у них на базе там нет, и внизу. Да, ребят, диктатор еще не вышел, вот самое печальное. Вот, мне кажется, он сейчас годик отожмет, ребят. Ну, все-таки надо его сейчас слить, ребят, чтобы какой-то нормальный пацан взял, просто диктатора неохота как-то поздравлять. Такс. Чего? Прыгать? Да, ребят, прыгать. Ладно. А, диктатор еще там сверху, блин. В принципе, там много адекватов, ребят, я бы слил его, но там реально много адекватов, они бомбить на мне будут. Да, ребят, он вообще 100% отожмет, даже 200%. Такс, и... Еще один! Райогун, хорош! Неадекват, ребят, не взял голд. Вот как, объясните, там просто на изи его можно было взять, на диктаторе. Каким надо быть нубом? Ладно, ребят, надо сейчас точку найти. Такс. Здесь нет. Еще один неадекват на викингом вулкане. Я в шоке с ним. Так это Даник Хэр, блин, Ой, понятно, все с ними. Блин, взял голд в моем ЗВП, я его поздравил, он неадекватным заходит. В принципе, ладно. Походу в туннеле или где? Где? Аж там летит, блин, я уже 100 пудов не успею, хотя... Ребят, я бы успел, если бы не этот драйв. Ну давай, рожай. Ну, ладно, драйв 98, хорош. Я тебя... Ой, ребята, 3 минуты до конца битвы, если честно, мне уже просто лень записывать ЗВПхи. Так, здесь нет. Потому что, ребята, уже целый день записываю, уже, как вы видите, я вообще грустный какой-то, неинтересный, но все-таки надо записывать. Опять же, там точка, ребят, вот, блин, если там диктатор встанет, он... Скилловой призрак, опять же, привет тебе. Кстати, ребят, здесь некоторые неадекваты есть в резистах. Ой, что это было? Я не понял, ладно. Ой, ребята, реально уже, если честно, лень записывать, и тут внизу какой-то слив. Блин, походу диктатор сейчас отожмет, там даже из наших никого нет, чтобы слить его. И неужели он его взял? Ребятки, карта Дюссельдорф, ВЖХЖ, вообще, ребят, офигенная тема. Правда, у меня могут быть лахи, поэтому, ребят, сразу извиняюсь. Блин, здесь же точку найти просто невозможно. Ой, ребят, просто не обращайте внимания на лаги, они
иногда будут, иногда нет. Потому что вот я уже играю здесь почти 10 минут. Не, больше даже. Где она? Опа! Ребят, отлично. Надеюсь, что здесь красные не приедут и не сольют нас. У меня тут 5 FPS. Чувак, у меня... Не лучше, поверь. Летит. Если сейчас крыса никакая не подождет, то вполне возможно, что я его сейчас возьму, ребят. И... Чё это? Ай, сзади кто-то еще поджег. Кто? Сила, хорош. Я тебя поздравляю, мы переходим к следующему голду. Ребятки, перешли мы на карту полигон. Опа, ребят, прыгать. Отлично. Может быть, возьму его еще, хз. Так, сразу на написал мир, ребят. Сейчас займем отличную позицию для взятия этого голда. Так, в общем-то ничего нового. Так, без фондов уже давно упали. С чего ты взял? Это же рандом, пацан. Так, ребят, заметьте, кстати, фонд 1 Sky первый годик. Уже летит, кстати. Если сейчас не сольют, я сразу еще раз написал мир. И понятно, нас уже кто-то слил. Я его не беру, ребят, 100%. И Никитос, я тебя поздравляю, а мы переходим к следующему году. Карта Иранчик. Так, Стоха, когда уже следующую часть ЗВП выложишь? Я сейчас на X2 записываю, а после X2 уже пойдут обычные ЗВП с нормальными фондами. Кстати, да, ребят, я только что запечатлел 2 неадекватов на Дико Вулканах, где все точка в углу. Так, не ливайте, вот лучше бы неадеквата слили, реально. Привет, YouTube. У нас на базе, в уголке. Да, хорош, конечно, спасибо, что помог нам. Точнее, ты помог неадеквату взять его, потому что на диктаторе его сейчас на изи отожмет. Хотя, ребята его сливают, и у меня шансы есть просто нереально отличные, и меня слили Женя 619, я тебя поздравляю, а мы переходим к следующему голду. Так, ребят, еще один голдик у нас на ВЖ. Ой-ой-ой, здесь нет точки. У меня большие подлаги, ребят, потому что давно я ноут не перезапускал. Так, может здесь в уголку есть. Хз. Ребят, кстати, заходите ко мне в битву. Обычная битва, то тоже записывал ЗВП на обычных фондах. Я так понял, в центре, потому что 2 неадеквата сверху стоят. Да, ребят, сверху. Так. Ну, по-любому кто-то из них сейчас возьмет. Ну, спрыгните кто-то адекватный, пожалуйста. Хорош. Ладно, ребят, поздравляем Руса. И это, ребят, конец ЗВП. Последняя часть ЗВП выйдет немного позже, поэтому, ребят, ждите. Все, ребят, пока. Всем привет, дорогие друзья, с вами Тох, это начало моего нового ЗВП. Первый годик, ребята, у нас на карте полигон, играем мы в вас по жилу. Сегодня X2 фонда, это, по-моему, уже второй ЗВП на X2 фондах, точнее, вторая часть. Ребят, здесь с резистом, а я как нубас зашел в МП, я просто не знаю, меня позвали так в самую последнюю очередь, и, в принципе, ладно, будем как-то так брать. Так, где О, ребят, ну, точка, блин, паршива, если честно, для меня. В принципе, для меня здесь каждая тут точка плохая. Потому что, ребят, я без резиста, мне здесь просто салют. Везде тонирован. Он что, подсадку хотел? Ну ладно, ребят, давайте, может, успеем еще. Такс. И мистер Зло взял его. Ребят, поздравляем, мистер Зло, и переходим к следующему голду. Второй годик у нас на станции. Ребят, опять же, вас пожига только-только создал битву. Фондик, ребят, как вы видите, 1000. И упал голдик. Такс. Ребят, смотрите, сейчас красные едут сливаться. И я боюсь, чтобы меня просто не слили. Так, вроде как все отлично. Ребят, только-только я купил себе мамонта. И, в принципе, ребят, отлично. Мне до фулки не хватает шафта. Просто шафта купить, и все, ребят, мне фулка. Так, блин, опять еду сливаться. Я уже думал, такого не будет. А где точка, ребят? Вот, ага, уже летит, кстати. Ну, окей. Здесь прыгать надо, но нас сейчас по-любому сольют всех. Да. Мне уже пол хп. И, ну, может, успею? Ну, нет. Андреюшу, я тебя поздравляю, мы переходим к следующему голду. Это же карта, ребята, точку я прям сразу запалил, в принципе, шансы, ребят, есть. Я не знаю, я, скорее всего, поеду здесь самым последним, ребят, потому что голдик в центре, без резиста, тут просто нереальный слив будет. Так, привет мне, Кака, привет тебе. Так, точки. Не, ну, фондик, в принципе, приличный, играем мы, не знаю, минут 7-8, где-то так. Где? В центре. Такс. Кстати, гол вроде бы двойной сирены не было. Опять же прыгать, ребят. Только уже с их стороны. Блин, не знаю, может мне вниз упасть. Хз даже. Так. 2 Мадара взяла и Андреюш. Поэтому, ребят, сейчас просто не надо им давать брать годик. Надо, чтобы кто-то другой взял. Либо у них читы, либо хз даже. Так же самое я в демке отжимаю. Да, ребят, я вижу, что он летит.
Ну, лайфскилл, хорош, братан. Я тебя поздравляю, а мы переходим к следующему голду. Ребят, опять же, еще один голдик здесь. И посмотрите, у нас даже одна четвертая битва только прошла, и все, ребят. Чую, здесь голдиков будет довольно-таки много. Так. Ребят, я, в принципе, не знаю, сколько частей ЗЛП на X2. Получится еще один! Ребят, двойная сирена, вторая в этом ЗЛП подряд. Прикиньте, вот я просто, ребят, в шоке. Так, спасибо, что поджег, реально. Это ж, по идее, сейчас еще один упасть должен. А где он? А, летит там, отлично, ребят, отлично. Я его профукал 100%. Может быть, на второй успею, даже не знаю. Я вижу, там сейчас месиво какое-то будет жесткое. А где он, ребят? Динфар 43, поздравляю. А, ребят, у нас на базе, я вижу. Сила, подсадку, давай. Ну зачем вы... Капец, блин, ну... Все, ребят, я его 100 пудов не беру. Ну, понятно, все, ребят, 100 пудов не беру. Там еще красные всех подожгли. Неужели опять Андрюшу? Кто? Позывной, красавчик. Я тебя поздравляю, мы переходим к следующему году. Карта Гравити, ребята, в ВЖХЖ. Извиняюсь, ребят, за вот эту вас пожигу, ребят, ну просто на вас пожиги нереальный голдопад. Он даже двойные сирены у нас были на станции. Так. Ищем точку, ребят, здесь, в принципе, можно прыгать. Нет, здесь нет точки, ну ладно. Так, ой, нет. Ну, ребят, здесь, опа. Знаете, давайте, ребят, попытаемся спрыгнуть. Не знаю, получится, не получится. Так, походу рано спрыгнул. Нет, не рано, не на... Ну. В принципе, там много адекватов, ребят, я бы слил его, но там реально много адекватов, они бомбить на мне будут. Да, ребят, он вообще 100% отожмет, даже 200%. Такс, и... Еще один! Райогун, хорош! Неадекват, ребят, не взял голд. Вот как, объясните, там просто на изи его можно было взять, на диктаторе. Каким надо быть нубом? Ладно, ребят, надо сейчас точку найти. Такс. Здесь нет. Еще один неадекват на викингом вулкане. Я в шоке с ним. Так это Даник Хэр, блин, я... Ой, понятно, все с ними. Блин, взял голд в моем ЗВП, его поздравил, он неадекватом заходит. В принципе, ладно. Походу в туннеле или где? Где? Аж там летит, блин, я уже 100 пудов не успею, хотя... Ребят, я бы успел, если бы не этот драйв. Ну давай, рожай. Ну, ладно, драйв 98, хорош. Я тебя... Ой, ребята, 3 минуты до конца битвы, если честно, мне уже просто лень записывать ЗЛПхи. Так, здесь нет. Потому что, ребята, уже целый день записываю, уже, как вы видите, я вообще грустный какой-то, неинтересный, но все-таки надо записывать. Опять же, там точка, ребят, вот, блин, если там диктатор встанет, он... Скилловый призрак, опять же, привет тебе. Кстати, ребят, здесь некоторые неадекваты есть в резистах. Ой, что это было? Я не понял, ладно. Ой, ребята, реально уже, если честно, лень записывать, и тут внизу какой-то слив. Блин, походу диктатор сейчас отожмет, там даже из наших никого нет, чтобы слить его. И неужели он его взял? Ребятки, карта Дюссельдорф, ВЖХЖ, вообще, ребят, офигенная тема. Правда, у меня могут быть лахи, поэтому, ребят, сразу извиняюсь. Блин, здесь же точку найти просто невозможно. Ой, ребят, просто не обращайте внимания на лаги, они иногда будут, иногда нет. Потому что вот я уже играю здесь почти 10 минут, не больше даже. Где она? Опа, ребят, отлично. Надеюсь, что здесь красные не приедут и не сольют нас. Садку, почему бы и нет. Реально, отлично. Ну, блин, здесь же по-любому сейчас сольет крыса какая-то либо сзади, либо еще... Нет, не едь. Ну, не едь. Блин, здесь надо последним Опять Андрюшу, ребят. Ладно, поздравляем его и ждем следующий голдик. Это же битва, ребята, здесь у нас 3-й голдик. Кстати, меня сейчас приглашают на СГ, но, блин, я здесь играю каточку, записывая ЗЛПхи, поэтому... Позывной паркурист, Тоха, лайв... Че? Тоже там Тоха. Да, я вижу. Что в центре голдик. Блин, в тот раз, конечно, мне не получилось его взять из-за подсадки, но сейчас, может, ребят, получится. Не знаю. Так. Что там, подсадки мутят? Нет. Просто там в чате до голда писали, типа, гол на голде подсадку, потому что, ребят, опять этот Андрюша, если возьмет, то все, ребята, у меня просто будет бомбить на него. А гол, кстати, спрыгнем отсюда, ребята. Лаги, мой. Ну. Мадара, я тебя поздравляю, красавчик. Поздравляю и переходим к следующему голду. Так, ребят, ну, если честно, голдопадик. Реально, это, по-моему, уже 4-й голд здесь. Так, отлично. Ай, блин, почему все голды в центре? Почему не на нашей базе, не на их базе?
Ой, мне даже никто не поджег. Зачем я тогда нажал? Ну ладно, так, фух. Блин, ну, ребят, вот хоть практически и все наши за синих играют, мы все равно не можем так сделать нормальный отрыв. Так, паркурист подсадка. О, и Сила хочет подсадить. Ребят, ну, блин, даже не знаю. Опять вот видите на точке А крыса какая-то стоит. Ну, конечно, не факт, что... Опять он залез, ребят. Чё у него? У него, походу, реально читы. Еще один! Опять Мадара. Я в шоке с них, ребят. Двойная. Отлично, ребят, отлично. Так, у нас на базе нет. Так, ну зачем? Зачем? Не надо. Все, отлично, меня никто не поджег. Ребят, двойная сирена в ЗВП. На этих экстрафондах меня слили. Ребят, он уже есть там. Ну, кто? Кто? Паркурист, хорош. Поздравляем паркуриста и переходим к следующему голду. Скилловой призрак, привет тебе. Так, ребят, еще один голдик. Блин, опа! Отлично, ребят, чего? Ребят, я в полуминусе лежу на точке, блин. Ой, капец, блин. Печально, что они здесь появляются. Не, я, конечно, понимаю, что эпик, но лучше, ребят, прыгать сверху. Так, блин. Мне главное сейчас успеть. Где мне респит? Кстати, шансы есть, ребят. Если я сейчас в полуминус не упаду, то вполне возможно, что я его возьму. И хорош, нормально упал. Так, ребят, это слив, это... Даник, Хэр. Я тебя поздравляю, а мы переходим к следующему голду. Так, ребятки, карта тишина. Так, Тох, ты первое место добавляешь, да. И, ребят, кстати, я увидел, там неадекват зашел на диктаторе в Зевсе. Ну, я, в принципе, не понимаю, зачем портить битву. Практически все битвы на ВЖ у меня были адекватными, а, в принципе, портит из-за того, что я слил ссылку в чат. Ребят, здесь прыгать, в принципе, спрыгнул, по-любому возьмешь гол, давайте, может, подсадку. Не получится. И там, я вижу, кто-то сливается, да, сзади меня. Блин, не залезу никак на него. Уже летит, блин. Отлично, здесь красных, ребят, нет. У меня просто отличные шансы. Я спрыгну на него. Ну. Прыгаем. Хорош, ребят, хорош, отлично. Диктатор просто... Ладно, не буду говорить. Все, переходим к следующему году. Так, еще один годик на тишине. Так, по-моему, у них на базе там нет. И внизу... Да, ребят, диктатор еще не вышел, самое печальное. Вот, мне кажется, он сейчас годик отожмет, ребят. Ну, все-таки надо его сейчас слить, ребят, чтобы какой-то нормальный пацан взял. Просто диктатора неохота как-то поздравлять. Такс. Чего? Прыгать? Да, ребят, прыгать. Ладно. А, диктатор еще там сверху, блин.